Зина, милая, ну, пожалуйста, прекрати. Зина. Энджи, детка, привет. Здравствуй, Крис, крошка. Твой звонок был такой тревожный, что я прибежала почти в пижаме. Крис, милая, ты слышишь этот кошмар? Да. А что это? Это тупая Зина заснула у меня в гостиной и всю ночь мешает мне спать своим храпом. Кошмар. Что мне делать? Что мне делать? Марианна рассказывала, что у нее муж тоже храпел. Она с ним развелась, и все прошло. Точно? Да. Крис, милая, мне кажется, я не могу развестись с Зиной. Я же замужем за Сержем. Точно. Что делать? Я слышала, что когда шумят, нужно вызывать милицию. И мы не можем вызывать милицию. Сейчас 5 часов утра. И все дядечки-милиционеры еще спят. Конечно. Зина, ну мы тоже хотим спать. Да. Пожалуйста, замолчи. Крис, милая, кажется, я придумала. Что? Серж, когда очень хочет, чтобы я замолчала, дает мне денежки. Ты гения. Я побежала. Давай. Итак, Зина, мы сейчас дадим тебе денежки. Да, Зиночка, вот тебе еврики. Помолчи, пожалуйста. Не помогает, совсем не помогает. У меня есть идея. 1, 2, 3. На этот тупой храп все равно не пропал. Но это же храпит не Зина, а Брэд Питт. Правда? Да. Сам Брэд Питт? Да. Он такой миленький, когда храпит. Крис, а давай с ним вместе ляжем. Ты думаешь, это прилично? Очень. Давай. Вероника сойдет с ума от зависти, когда мы расскажем, что мы спали с Брэдом Питтом. Да. Хороших снов, Крис. Хороших снов, Энджи. Хороших снов, Брэд.